прокомментирую все. Ага. Хочешь, я прокомментирую? Давай, я посмотрю, как ты будешь комментировать в следующий раз. Давай. Вот. На, снимай. Вот мангал, улица Российская. Сегодня какое число? 10 февраля. Закончили мангал. Распалили, разожгли. Славянский кирпич. Кладка на белый шов. Топка, вот обрамление. Огнеупорный кирпич состаренный. Сами его старим. Вот все горит, ни капли дыма никуда не уходит. Печка тоже работает. Все прекрасно. Все, дым везде уходит. Одновременно две печки работают. Дверки тоже вот обработали сами патиной под старину. Плиту тоже. Вот. Задвижка, все. Вот. Это под мойку, тумбочка. Здесь еще дверки будут. Это просто разделочный столик. И за мангалом тоже разделочный столик. Вот такой вот комплекс. Барбекю с печкой под казан. Делали его 2 недели. Ну, выходить не буду, чтобы показать трубу, насколько она там поднимается. Вот, все прекрасно горит, полная топка огня. Ничего никуда не дымит. Все справляется. Одновременно, я повторяю, работает сразу 2 прибора. Печка тоже, он греется. Плита уже раскаленная. Не дотронешься, он шипит. Так что вот так. Вот такая у людей беседка с мангалом. Вот поближе покажу. Сверху будет столешница гранитная, скорее всего, ставится. Сюда в мангал еще вставка. Ну вот в таком же стиле, как и дверки. Кованая, на которой будут опираться шампуры. Сейчас попробую подальше отойти.